Всем привет, друзья! Отличный день, отличное утро. И мы с вами отправляемся на отличную работу. В общем, сегодня мы с вами едем опять в тот дом, там где мы ставили уже плинтуса дважды, где я тупил немножко. Оп. Оп. Так вот, в общем, едем сейчас туда. Ехать нам 36 минут. Поедем по большой дороге, в смысле в объезд. Потому что сейчас 8 часов 10 минут, и ехать через Денвер это немножко неудобно из-за того, что очень большой трафик. И сейчас какая ситуация, что есть вариант, например, поехать туда и там застрять немножко в пробке. Ну, не нравится мне, там очень большое скопление машин. Или вариант номер два, это мы с вами поедем немного в объезд. И из-за этого там, по-моему, порядка 10 миль накинется. Эта дорога станет на 2,50 дороже, но спокойнее из-за того, что будет меньше трафика. Ну, вернее, там дорога шире, скорость больше и машин немного меньше. У нас, как вы видите, ночью прошел дождь. Вот, но на улице тепло, и я думаю, что сегодня будет отличный день. Ну, уже в принципе отличный день, потому что на улице вон солнышко начинает пригревать. Всего лишь 10 марта, весна в полном ее проявлении, скажем так. В общем, что я тут развел? Лирику. Короче, едем с вами на работу. Этот заказ я взял с приложения. Вернее, какая ситуация? Я его взял в приложении, установил плинтуса. Потом мне позвонил человек, пригласил еще поставить ему плинтусов. Или плинтуса. Ну, короче, я ему еще поставил плинтуса. Оп. Вы это видели? Это то видео, где я ставил плинтуса и ставил потолочные молдинги. Но в итоге накосячил, потолочный молдинг поставил не под углом, как его надо ставить. То есть прибил его ровно к стене, вот так плашмя, из-за чего образовалась такая выемка снизу. Потому что этот плинтус рассчитан, что его ставить вот так под углом. Но у человека стоит датчик пожарной безопасности, и он очень близко расположен к углу, там такой колонны, скажем так. И из-за этого, если бы я поставил под углом, оно было бы ужасно некрасиво. Ну, короче, страшно выглядело бы. Поэтому клиент сказал it's okay, все нормально, good job, там все дела. И в итоге он пригласил меня делать ему камин. Сегодня вам покажу результат работы. Я снимал таймлапс, видео не снимал, потому что в принципе постоянно этот человек находится в доме. Он как бы не против. Даже в один момент он у меня спросил, там мы начали работу, и он говорит: а что ты типа сегодня без камеры? Я такой: да, потом поснимаю. Ну, то есть человек, получается, мы начали работу, и человек вот постоянно находится там, 75% времени он находится где-то рядом. Он находится непосредственно в кадре, там изначально нужно было там поменять провод один, там он хотел одну розетку закрыть и на ее место сделать разветвление, 2 розетки поставить в разных углах. Сначала он был в кадре, я не снимал, потому что он ее там вырезал. Потом приехал электрик, ставил, короче, коробки, тоже, знаете. Ну, короче, эту работу я не снимал. Потом, когда они все уже разбежались,
Я как раз закончил монтировать цементную доску на стену. Ситуация какая, друзья, была? То есть у него камин, я вставлю фотографии, было вот так. То есть, как вы видите, камин, и все зашито доской. Нужно было на эту доску накрутить цементную доску, цементборд. И потому что, ну, на дерево, вы сами понимаете, плитку никто не кладет. Поэтому пришлось вот это накручивать. В общем, выровнял, так сказать, основание. И уже когда я начал класть непосредственно камень, я уже начал снимать это все в таймлапс. Договорились мы с ним. Эта работа стоит, по-моему, $1150. Это с учетом материала. То есть материал покупаю я за свои кровные грошики. Вот. Но ничего, там, получается, материала вышло примерно на те же 150 где-то долларов, плюс-минус. Но я ему сказал цену за работу со стенами. Потом, как оказалось, он еще хочет там небольшой пол сделать рядом с этим камином, с этой топочной. Поэтому сегодня буду с ним как-то разговаривать и говорить, что дядь, дай еще денег, потому что, ну, камин камином, но про полы разговора не было. Попробую его еще уломать долларов на 250, потому что мне пришлось сбивать там кирпич, стелить плайвуд, то есть фанеру. Потом сверху пришлось еще стелить хардибекер, ну это та же цементная доска, тот же цементборд, только немножко другой. Его тоже используют для того, чтобы, ну, например, у вас деревянный пол, его накручивают на пол, чтобы положить плитку. А у нас, получается, этот хардибекер, он служил еще как дополнительное увеличение уровня пола, потому что он хотел поднять уровень пола немножко. Ну, короче, игрались с размерами. Вот. Поэтому добавилась работа, и теперь нужно попробовать эту работу, чтобы мне оплатили. Потому что с моим английским я договариваться еще толком не умею. Но посмотрим. Если бы не пол, я бы закончил вчера еще. То есть я бы вчера там доделал плитку. Мне осталось, в принципе, там положить несколько кусочков плитки, вернее этого камня, и все. Я его не ложил из-за того, что я не знаю, как лучше сделать. Я сегодня посмотрю. Лучше уложить пол, потом сверху опустить камень, но тогда будет виден вот этот шов примыкания. А так как камень сам по себе неровный, то будет щель. Не особо мне хочется вырезать под неровную плитку, ну, под этот камень, который я положу на пол, вырезать стеновой камень, чтобы оно там подходило типа идеально. Не хочется мне этого делать, потому что это занимает очень много времени, а на цену это уже никак не повлияет. Поэтому не знаю, посмотрю, как-то придумаю, сделаю. Возможно, уложу плитку сначала на стену, потом уложу плитку на пол. И вот этот стык, он не будет просматриваться, когда человек будет смотреть издалека. И, возможно, еще замажу его там, может, силиконом, или замажу его раствором, а раствор потом подкрашу чем-то. Не знаю еще, в общем. Конечный результат я вам, конечно же, покажу. Вот приеду сейчас, закончу и покажу. Есть там пару нюансов, которые надо подкрасить. Есть пару нюансов, которые надо попробовать отмыть. Но в целом человек доволен. Ну, судя, опять же, по его словам. Дело в том, что они могут тебе улыбаться, заплатить тебе всю сумму,
по деньгам, но потом больше никогда тебе не позвонить. Или, допустим, ты работаешь в строительной фирме, и есть вероятность того, что если ты накосячил, например, как мастер, человек может тебе улыбаться, говорить «хорошая работа», «good job» и тому подобное, но потом он позвонит твоему начальнику и пожалуется ему, то есть тебе он ничего не скажет. Для тебя ты будешь думать, блин, ну я сделал классную работу, офигенно. Но на самом деле все будет не так уж сладко. И тебе потом может сказать начальник, что либо надо поехать переделать, либо вообще поедет переделывать другой человек. Поэтому американцы не такие, знаете, в лицо они очень редко что говорят, как мне сказали, что американцы, они, как сказать, им легче, например, заплатить тебе и не позвонить, чем вот раскручивать вот этот там какой-то скандал там или еще что-то. Поэтому сейчас человек говорит, что он доволен, что ему все нравится, но нравится человеку это на самом деле или нет, ну, не знаю. Я, конечно, себя тешу мыслями о том, что ему нравится и все классно. Ну, и во всяком случае, даже его жена вчера по телефону сказала «good job». Я говорю «спасибо». Очень приятно. Кстати, друзья, еще такой немаловажный фактор. Это то, что этот клиент пришел из приложения, то есть мне его дало приложение. И вот за этот заказ я заплатил приложению, по-моему, там в районе $30. И все, теперь мы работаем с ним напрямую, без приложения. И меня вот в самом начале прям коробило, что с меня снимают деньги, а работа, знаете, там, один заказ из 5 я могу получить. По тем ценам, которые я называю. То сейчас, например, я еще раз убедился в том, что в принципе я плачу, да, там за рекламу, назовем приложение как рекламное. Я могу вполне законно попадать людям в дома, делать для них какую-то работу, и при этом я могу им постараться продать свои будущие услуги. То есть дать там визитную карточку, то есть рассказать, что я могу там вам полы поменять, или плитку положить, или еще что-то. И в связи с этим, возможно, потом этот человек из клиента, которому нужно было поставить плинтуса, превратится в клиента, которому нужно там сделать что-то больше в плане ремонта. Потому что вот, например, с этого клиента я уже на сегодняшний день заработал примерно около $2000. При том, что потратил на рекламу я там, допустим, $30. Ну, окей, пускай даже я потратил там $150, если мы возьмем, что каждый пятый у нас соглашается. То есть $150 я потратил, но сегодня, скорее всего, я ему оставлю несколько визиток и скажу, что может, если у него там, его корешам, друзьям нужен будет ремонт, пускай звонят, пишут лучше. Потому что, глядя на человека, ты никогда не узнаешь, это твой будущий клиент или это твой не будущий клиент. Потому что дом у этого человека в таком состоянии, знаете, я когда туда зашел, думаю, блин, тут, наверное, деньгами не пахнет. Но при этом, как потом оказалось в разговоре, что этот дом ему достался от его матери, и у него планы уже по поводу бэк-ярда, то есть заднего двора. Он хочет уже сделать там камин, ну как бы не камин такой, знаете, fire pit, такое место, где огонь будет.
Также он показывал фотографии того, что он хочет. Это сделать вокруг этого места лавочки. И эти лавочки будут сделаны из камня. И он уже так типа намекает, что, мол, возможно, как я понял, возможно, я это буду делать в будущем. Но возможно и нет. Но при этом у человека есть, допустим, да, там, у человека в гараже стоит мотоцикл. Не знаю, Харли Дэвидсон это или еще что-то. Я не рассматривал. И возможно, ну если так чисто предположить, что на одной из там тусовок своих байкеров чисто гипотетически он может просто дать мою визитку или дать мои контакты какому-то другому человеку. Ну, короче, это так работает. То есть сарафанное радио, сделать так, чтобы человеку понравилась работа, и он потом ею хвастался или рассказывал своим знакомым об этой работе. Сарафанное радио — это лучший метод рекламы, это лучший способ, как себе получить новых клиентов. Поэтому, скрипя сердцем, я смотрю, как у меня улетают денежки за это приложение, что я называю людям цену, они не соглашаются, но при этом у меня снимаются мои бабосики. Так что посмотрим, как оно будет дальше. Надо с этим что-то делать, развивать. И если я хочу и дальше в этой сфере как-то зацепиться, укорениться, то надо тратить деньги на рекламу. Без рекламы никуда. Так что, друзья, едем на работу. Ехать еще 17 минут. Как вы видите, погода в горах такая себе, изменчивая. То солнце светило, тут вот на машинах даже снег есть. Поэтому посмотрим. Сегодня нужно тоже на улице резать плитку, но, надеюсь, ни дождя, ни снега не будет. Так что едем, друзья. Дальше покажу вам, что я там наваял. Вот, друзья, о чем я и говорил. 2 минуты проехал, и на тебе уже снег срывается. Что за горы? Да что такое? Еще и притормаживают все. Неужели авария впереди? Непонятно. Вообще ничего не понятно. Как? Что? Ехали же нормально. Так что да, вот такая вот погода. Едешь, солнце, тут же снег. И я уверен, что еще там 5-10 минут и снег перестанет идти. Потому что мне для работы снег вообще не нужен. Или вот так, друзья. То был снег, вот вам солнце. И вот вам такая, как бы, я не знаю, как это, водяной туман от машин. Как это назвать? Напишите в комментариях, как это называется по-научному.